Всем привет, с вами мистер. То есть я сегодня хочу, чтобы вы подготовились к 50-му еплу, какой у нас будет конкурс. Я вот жду ваши комментарии, все они не приходят. Давайте уже поскорее поторапливайтесь. Думаю, у нас будет идти 50 где-то много. Если получится 20 минут. Нет, да ну это слишком много. 10 или 5. Да, это мало. Ну, для нас это нормально, столько я не могу снимать еп, что у меня своих еще полно дел, можно сказать. Ну, так что все быстрее, давайте поторапливайтесь. С вами был мистер Торшией. Всем удачи, всем пока, до новых встреч, и ставьте. И прежде чем вы посмотрите видео, и поставьте лайк, точнее лойс, и подпишитесь на канал, сверху будет ссылочка в описании. Всем удачи, всем пока.